Я хотів би вас попередити, що у нас попереду не дуже проста бесіда, тому що сьогоднішньої гість це лікар-комбустиолог дитячого опікового центру при київській міській лікарні, лікар вищої категорії Марія Вартанівна Арутюнян. Марія Вартанівна, доброе утро! Добре. Ми дуже раді привітати вас в нашій студії. Марія Вартанівна, скажіть, будь ласка, какова основна цель, вот якщо чесно, вашого приходу сюди? Цель конечно же, рассказать о том, что есть такое отделение на базе клинической больницы номер два городское отделение, в котором ежегодно лечится около 600 детей, пострадавших, получивших ожоги. Лечатся не только киевляне, но и самые тяжелые дети со всех регионов Украины. Лечатся дети не только с ожоговой травмой, но и с отморожением, с электротравмой, как самой тяжелой, с самым тяжелым видом травмы. И дети с дефектами тканей. Лечение этих пациентов достаточно тяжелое, сложное лечение. Длительное, это Ре я знаю, к сожалению, по своему да, опыту. это длительное лечение. На экране вы можете увидеть реквизиты банковские, на которые все люди, которым не безразлична судьба детей с тяжелой ожоговой травмой, могут перечислить свои деньги. И своими деньгами вы можете спасти человеческую детскую жизнь. Помните всегда об этом. Марина Вартановна, скажите, каков механизм травмы чаще всего в детское отделение? Казалось бы, дети, они должны быть э -э... под опекой своих родителей, бабушек, дедушек, нянь, старших. Каковы основные причины травмы? Причины различные, но мы считаем всегда, что виноваты взрослые. В любом случае, будь то бытовая травма, либо травма на улице, в результате несчастного случая, виноваты взрослые. Последние годы мы замечаем тенденцию, что возрастает количество детей младшей возрастной группы. Это до трех лет дети. Если раньше у нас были подростки, то, то сейчас. Это совершенно дети, не это самостоятельные леви... детки, в общем-то. Это маленькие. Детки бывает множество детей до года. Э, дети получают ожоги кипятком. Это духовка, которая в пределах э, досягаемости, дома, досягаемости ребенка. ребенка, они прикасаются и получают тяжелые глубокие чаще всего ожоги. Это э, химические агенты, это э, средства бытовой химии, химии. которые почему-то опять же доступны. А ребенок не может прочитать, там работать в очках, промыть руки резиновых перчатках и да, так да, далее. Он берет, направлен. тянет в рот и на себя прокидывает все. Да, Марина Вартан, у меня вот такой вот. Вы знаете, я сам врач-хирург с 25-летним стажем, и вот если спросить людей, которые находятся, не медиков, скажите, что нужно делать при ожоге? Все сразу скажут, первое это пантенол, если уж нет пантенола, тогда любым жиром. Вариантов Ваша... Врядов... ответа много, да. но верным является э, ну, очевидно, если повреждающий фактор горячая, да, то только холодная уменьшает глубину прогревания тканей. Поэтому нужно обработать холодной водой, проточной холодной водой по возможности. Если по это... времени сколько по это времени... должно быть? Засунул руку под холодный кран, вытащить. Ну, 10 минут, 5 минут. То есть максимально возможно, выдержит? сколько ребенок может выдержать. Да, Не боясь это... простудить его. Потому но что... В данном случае нужно уменьшить да, глубину прогревая, уменьшить глубину но ожога нужно уменьшить болевой синдром. Таким образом, мы снимаем и болевой синдром. После этого закрыть любой, если есть стерильный бинт, хорошо, нет, просто чистый. Я сразу вам опять же, как хирург, мы часто видим на ожоговых поверхностях вату. Нет, не Который... нужно. Потом ее очень сложно снимать, это дополнительные болевые ощущения у ребенка. То есть даже чистый проглаженный носовой платок, наверное, это лучше, будет, чем будет, вата? Да, конечно. Дать что-либо обезболивающее, если это есть дома, какой-нибудь какой сироп, там, нурафен, ну, рафен, ну что... То шнайд, есть все то, что используют мамы для снижения температуры. Нет, и то, что обладает болеутоляющим эффектом, и вызвать, конечно же, скорую помощь обратиться к нам к специалистам. Скажите, пожалуйста, к вам можно обратиться самостоятельно, я имею да, в виду, конечно. допустим, люди живут да. рядом или люди... Да. Знают, что пока скорая приедет, забит город пробками, дешевле, быстрее. Нашел отделение единственное в городе. Мы обслуживаем круглосуточно. Поэтому любым видом транспорта, это городская станция скорой помощи, свой транспорт, это пешком, чем угодно. В любое время на приемный покой всегда есть дежурный Да, я не конечно. скажу, что рады, но всегда готовы. Мы готовы принять и рады всегда человека. помочь. Да. А вам я хочу еще раз нагадать, что мы, что мы помогаем дитячему опековому центру при Киевской міській лікарні номер 2 придбати обладнання. Свои кошти вы можете надсилати за реквизитами, которые вы видите на экране. Марина, скажите, пожалуйста, вот честно, лет 20 назад я со студентами посещал ваше отделение, и вот 20 лет прошло, вы знаете, это все стоит перед глазами, мне кажется, что... Самые сложные, самые тяжелые, самые длительно лечащиеся дети это все-таки в вашем отделении скажите я вот я к чему честно говоря я хочу сказать о том что мы взрослые хирурги ощущаем огромный дефицит крови и препаратов крови и мы всегда напоминаем о том что кровь нельзя получить химическим путем ее можно только получить из кровеносной системы другого человека скажите как у вас вот в ожоговом центре обстоит с этим? Ситуация, наверное, такая же, как и во всех других хирургических стационарах города. Мы рады донорам, которые приходят и безвозмездно сдают кровь. И бывают ситуации, когда очень нужна кровь, либо препараты крови. Просто кровь сейчас ведь не переливается, переливаются препараты крови. Родители просят своих знакомых, родных. Мы обращаемся в средства массовой информации, когда есть тяжелые больные. Пожалуйста, приходите, сдавайте кровь. Это не вредно говорят о том, что это даже полезно, это воспитывает наш иммунитет, потому что завтра, не дай Бог, но кровь может понадобиться вас. Вам давайте бороться вместе за нас, за наше здоровье и за наших детей. Варина Вартановна, а я желаю вам огромных успехов. Я желаю, чтобы все ваши пациенты, которые поступают в ваше отделение, всегда выходили здоровыми, красивыми, а главное счастливыми. Удачи вам. Спасибо. Всего доброго. А вы залишайте с нами, потому что вы можете не только отримати цікаву информацию, але и допомогти людям, які знаходяться поруч.